Всем привет на канале Автошмидт. Сегодня у нас ВАЗ-2109 2007 года выпуска, двигатель 1.6, пробег 90 тысяч километров. Проблема такая: при повороте руля происходит такой неприятный звук, скрип, и при этом на неровностях еще вдобавок какие-то стуки. Вот руль поворачивается и право, и лево, и все время какой-то скрип. Происходит скрип. Сейчас будем выяснять, что это такое. Давим мы сверху вот так в районе телевизора. Звук раздается в районе опоры. У нас подозрение, что это скрипит именно опора. Кроме опоры может еще скрипеть и шаровая, может скрипеть и рулевой наконечник, могут скрипеть сайлентблоки, те же ромашки, например. Все это в нормальном состоянии, относительно недавно менялось. Вот. Поднимаем колесо, немножко скрипнуло и пропало. Посмотрели состояние отбойника. Отбойник целый. Проверил все сайлентблоки, шаровую на предмет скрипа. Втулки стабилизатора, стойки стабилизатора. Все в норме. Все как бы. Единственное, вот на что можно ссылаться, это вот стойка. Либо еще выше это опора. Сверху давим в районе опоры. Вот стойка. И отсюда звук. Проверили мы рулевой наконечник, он живой. Тяги, все, сайлентблоки. У нас подозрение, что это именно опора верхняя. Так, чтобы окончательно диагностировать скрип, опора это или нет, мы сейчас вот силиконовой смазкой зальем обильно и проверим. Покрутили рулем, смазка везде зашла. Так, качаю вот резкими рывками рулевое колесо. Скрип пропал, как будто опора новая. Качаем автомобиль, шатаем. Никаких скрипов нет. Сейчас еще прокатимся немного, чтобы смазка окончательно везде прошла. Тогда будет точно понятно. Так, вот из салона кручу рулем. Все тихо. Как будто никаких скрипов и не было. Значит, это скрип из-за нее. Причина скрипа установлена. Это верхняя опора. Необходима, скорее всего, ее замена. Ну, на этом все. Кому понравилось, ставьте лайк. Подписывайтесь на наш канал.